Я верю, что что-то запечатано и сокрыто Богом от нас. И если Он захочет что-то сделать известным, Он это сделает. Если нет, значит нет. Что нам нужно делать? Сидеть прямо и дышать ровно. Смотрите, Откровение Иоанна, 10 глава. Есть вещи, которые Бог просто запечатал, и Он не открывает нам. Откровение, 10 глава, апостол Иоанн видел вообще разный разворот исторических событий, которые будут происходить в мире. И вот одно из них. И поймите, эти события, которые перечисляет апостол Иоанн, они не в хронологической последовательности. Поэтому, пожалуйста, друзья, то есть не вычисляйте и не это. Они не в хронологической последовательности. Почему? Я не знаю. Бог так сделал для того, чтобы мы не занимались ерундой. Но смотрите, что написано здесь. «И видел я другого», с 1 стиха, «и видел я другого ангела, сильного, сходящего с неба, облеченного облаком. Над головой его была радуга, и лицо его, как солнце. И ноги его, как столпы огненные. В руке у него была книжка раскрытая. И поставил он правую ногу свою на море, а левую на землю. И воскликнул громким голосом, как рыкает лев. И когда он воскликнул, тогда 7 громов проговорили голосами своими. И когда 7 громов проговорили голосами своими, я хотел было писать, но услышал голос неба, говорящий мне: скрой, что говорили 7 громов, и не пиши этого. То есть, понимаете, Бог некоторые вещи закрывает. Но дальше мы можем видеть, что на самом деле Иоанну было открыто, когда будет конец всего. Единственный человек, который услышал, вот когда будет конец, потому что там написано: но в те дни, когда возгласит 7-й ангел, когда он вострубит, совершится тайна Божия, как он благовествовал рабам своим пророкам. То есть я верю, что Иоанн услышал день, но Бог запечатай это, скрой. Люди не должны знать этого. Вы понимаете, Бог скрыл это. Некоторые вещи Бог не хочет, чтобы мы знали. И это нормально. И я смотрю, как многие из нас, мы грешим тем, что мы пытаемся открыть сокрытое Богом. Мы начинаем умничать, догадываться, включать свой IQ, разум, мышление, сводить одно, второе, третье. Вот это сегодня прозвучала 7-я труба. Когда я вижу толкование книги Откровений различных людей, друзья, я скажу вам, это мое личное мнение, не занимайтесь ерундой. Есть вещи, которые сокрыты. Даже если это великие, помазанные люди, которые для вас авторитетные, друзья, я скажу вам, я все равно не верю, что это есть правда, та, которую Бог хочет открыть. Потому что есть другие взгляды других авторитетных людей. И ты смотришь, это больше вносит разногласия в тело Иисуса Христа, чем созидает. И для меня это свидетельство, Бог это сокрыл. И только показал нам, как, знаете, апостол Павел сказал, сквозь тусклое стекло гадательно увидеть нам. Но мы пытаемся увидеть это ясно, то, что Бог сделал размытым. И я верю в то, что Бог хочет сделать ясным, Он сделает это ясным так, что все тело будет знать четко. Вы понимаете? И у нас не будет споров, разногласий, баталий и битв друг с другом. Вы понимаете, да? Второзаконие, 29 глава, 29 стих. Откройте, пожалуйста. Второзаконие 29, 29. 29, 29. Сокрытое принадлежит Господу, Богу нашему. Кому принадлежит сокрытое? А открытое
нам и сынам нашим до века. Для чего? Чтобы мы исполняли все слова, все Слово Божье. То есть Бог открывает нам через Слово Божье. То, что нам открыл, то, что Бог открыл тебе через Слово Божье, конкретно для твоей личной жизни, ты должен в этом быть. То, что Бог закрыл, запечатал, пожалуйста, не открывай его. Вы понимаете? Поэтому я хочу охладить определенные умы. Признаки я вижу. Действительно, мы видим признаки, что Иисус грядет. Но что нам нужно делать? Что нам нужно делать? Нам нужно делать то, что Бог уже нам открыл. А что нам Бог открыл, Алина Николаевна? А Бог нам открыл, Марка 16 глава. Он сказал: идите по всему миру и проповедуйте Евангелие Царства Божьего. Кто будет веровать и креститься, спасен будет. Кто будет не веровать, осужден будет. Поэтому в Матфея 28 глава он говорит, что идите, научите все народы, крестя их во имя Отца и Сына и Святого Духа, уча их соблюдать все, что я повелел вам. И вот я с вами во все дни до скончания века. Аминь. Деяние 1:8. Но вы примете силу, когда сойдет на вас Дух Святой, и станете моими свидетелями в Иерусалиме, Самарии и до края земли. Это открыто нам. Что нам нужно делать? Делать, исполнять то, что нам открыто. Так ведь? Исполнять то, что нам открыто. Есть много вещей, которые открыты. Поэтому, друзья, вопрос для нас не в том, когда придет Христос, а вопрос в другом, в правильном ожидании Христа и готовности к этому приходу. И знаете, что Библия дала нам инструкцию, как правильно ожидать Христа. Вы читали это, да? Не читали? Но это написано, Матфея 24 глава. Матфея 24 глава. Иисус говорит о правильном ожидании. Смотрите, это для нас очень должно быть актуально. Матфея 24 глава, я прочитаю, друзья. В моей Библии написано «Правильное ожидание второго пришествия». И там не написано там, о спорах, разногласиях, когда будет восхищение церкви, когда там что, кто правее. Вообще там написано о нашей жизни, как нужно правильно ожидать Христа. 42 стих. «Итак, бодрствуйте, потому что не знаете, в который час Господь ваш придет». Это слова Иисуса Христа. «Но это вы знаете, что если бы ведал хозяин дома, в какую стражу придет вор, то бодрствовал бы и не дал бы подкопать дома своего». Интересно, как Иисус это все очень просто говорит. Ребята, если вы знаете, что сегодня к вам ночью придет вор, ваши действия. Вы бы просто приготовили какую-то тяжелую вещь, поставили возле каждого окна, возле двери, притушили свет и бодрствовали. Прислушивались к каждому шороху. Были очень внимательны. Если вдруг сон одолевает, так, ущипнул себя, так, все, надо бодрствовать, вор должен прийти. Самое опасное время – это под утро. Иисус четко говорит, и Он конкретно говорит: ребята, бодрствуйте, делайте все для того, чтобы бодрствовать. И дальше Он говорит: потому и вы будьте готовы, ибо в который час не думаете, придет Сын Человеческий. Невозможно вычислить. Ты ждать, ну вот Он сейчас придет. Говорит: не, ребята, Он придет так, как вы не будете ожидать. Представляете? Вы ожидаете, а Он придет так, как вы даже не ожидали.
Поэтому, друзья, бодрствуйте и будьте готовы. Кто же верный и благоразумный раб, которого господин его поставил над слугами своими, чтобы давать им пищу вовремя? Блажен тот раб, которого господин его пришед найдет поступающим так. То есть человек должен быть в каком-то действии, в каком-то движении, для того, чтобы ожидать. Истинно говорю вам, что над всем имением своим поставит его. Если же раб тот, будучи злым, скажет в сердце своем: да не скоро придет господин мой, и начнет бить товарищей своих. Что значит для нас это? Оскорблять, не уважать, не почитать, быть непослушным, говорить плохо о них, да? Судить, завидовать. Ну, разные моменты. Да? Или нет? То придет господин раба того в день, который он не ожидает, и в час, который не думает, и рассечет его, и подвергнет его одной участи с лицемерами. Там будет плач и скрежет зубов. То есть, другими словами, друзья, если мы неправильно ожидаем Господа, то, скорее всего, мы пропустим Его, мы не будем готовиться к Нему. И тогда что? Беда. Вы со мной еще? Послушайте, в правильном ожидании Христа тут есть два призыва. Первый призыв – это бодрствовать. Второй призыв – будьте готовы. Это не одно и то же. Я хотел бы очень кратко сказать вам, что это значит для нас. Слово «бодрствуйте» буквально означает, что не спать. Вы слышите? Бодрствовать – это значит не спать. Буквально слово «бодрствовать» означает не прекращать действовать, владеть ситуацией, сохранять здравость и ясный ум, быть сконцентрированным на цели. Услышьте просто. Не спать, не прекращать действовать, владеть ситуацией, сохранять здравость и ясный ум, быть сконцентрированным на цели. Вот что значит слово «бодрствовать». И второе слово – это готовность. И готовность всегда связана с ожиданием. Вот ты приготовился, ты ожидаешь, как перед броском каким-то, как ты сконцентрирован и ты ожидаешь. Готовность – это всегда связано с ожиданием и отношением с Господом. И отношением с Господом. Понимаете? Поэтому две вещи, которые должны быть в нашей жизни. Бодрствовать и быть готовыми. Бодрствовать всегда связано с нашим служением Богу. Вы слышите? Бодрствовать связано со служением Богу. Услышьте, с действием. Знаете, как много сегодня верующих людей Богу служат? Это о нас с вами. Как много сегодня людей, верующих в Иисуса Христа, служат Богу. Я не говорю сейчас стоять за кафедрой там, или что-то делать там в церкви, или еще что-то. Вы понимаете? Есть молитва, есть ходатайство. Мы уже говорили о том, что мы свидетели Иисуса Христа. Есть много добрых дел, которые мы должны делать и являть Иисуса Христа. Вы понимаете, мы должны быть в служении Богу. То, что Бог поручил нам делать. Это не приходить в церковь и просто, знаете, просидеть здесь 2 часа и верно посещать церковь на протяжении 30-40 лет. Ну, в общем, пока Господь не призовет меня. Каким делом я занят сегодня?
Каким делом я занят сегодня как ученик? Или мы просто настроены на том, чтобы получать от Бога благословение только. Бог, благослови меня, Бог, исцели меня, Бог, восполни мои нужды, Бог, дай мне, дай мне, дай мне, дай мне. Как много сегодня раздавателей Царства Божьего. Как много сегодня людей, которые являются теми, кого Бог использует для своей славы. Даже если вы получили что-то от Бога, скольким людям вы рассказали о том, что Он живой, и засвидетельствовали. Не просто выйти в церковь, а засвидетельствовать в мире людям, что Бог живой, воскресший Спаситель, что Он отвечает на молитвы. Тем самым свидетельствуя им об Иисусе Христе, Его благости и милости. Вы понимаете? Если вы молчите и ничего не говорите, то, скорее всего, вы не исполняете служение Господа Иисуса Христа. Идите и проповедуйте. Идите и научите. Этот мир не знает, как молиться Богу. Научите его. Как иметь взаимоотношения с Богом. Научите его. Вы понимаете? Научите его. Это то, что буквально Иисус повелел своим ученикам. Делаем ли мы это? Или мы вечно сами учащиеся, так и не могущие познать истину? Вы понимаете, друзья? Поэтому нахожусь я сегодня в служении, в действии. Это хороший вопрос. И готовность, она связана со взаимоотношениями с Богом. Готовность, она связана со взаимоотношениями с Богом. И хорошая вообще, Иисус привел притчу, Матфея 25 глава, о мудрых и неразумных девах. Читали вы, да? И там написано, кто вошел с ним на брачный пир. Там такое слово есть. Готовые вошли. Готовые вошли на брачный пир. Те, которые приготовили, те, которые ожидали его. Вы понимаете, и они были готовы в чем? В том, что они запаслись маслом. Что такое масло вообще-то? Если мы смотрим, да, для чего использовалось масло в скинии? Для чего? Для освещения. Оно горело. Оно горело. Знаете, что написано Римлянам 12 глава 11 стих? В усердии не ослабевайте, духом пламенейте, горите, горите огнем Святого Духа. И дальше что написано? Господу служите. Вы понимаете? То есть я должен быть в огне Святого Духа и в служении Богу через этот огонь. Если вы только в огне, но не в служении, перестаньте заниматься этим. Это своего рода такое духовное самоудовлетворение. Бог не призвал нас к этому. Знаете, есть две категории в теле Иисуса Христа. Одни, как сумасшедшие, заряжены служением, спасать мир, евангелизировать, проповедовать. И они такие, все, самое главное это Богу служить, мир нужно спасать и так далее и тому подобное. Я не против. Но они настолько заряжены служением, что они потом перегорают в этом служении, потому что им масла не хватает. Потому что рано или поздно у тебя должно быть время, у тебя должна быть энергия, чтобы служить. У тебя должен быть огонь, чтобы служить. А огонь – это твои личные взаимоотношения с Богом. Вы понимаете? Другая часть – это только личные взаимоотношения с Богом. Папа меня любит. Я на коленях у папы. Папа меня целует. Папа и то. Папа мне дал это. Папа мне дал то. Папа мне то. Все классно. Что ты делаешь для папы? Что ты делаешь для него? У него есть корпорация, отец и сыновья. Иисус четко говорил, что у него было 2 сына, и он говорит, послушайте, идите работайте в виноградник. Он всегда, когда вы смотрите на Бога, когда Иисус представляет Бога Отца, там у него всегда есть работа.
У него есть работа в его винограднике. Что такое виноградник? Это его народ, это его церковь также. Вы понимаете? Это избранные люди. Он дал талант, помните, он башню высек, поставил там, отдал наем виноградарям, или там других, он говорит, вышел на площадь рыночную, говорит, а что вы тут делаете? Да нас никто не нанял, так давайте я вам найму, я вас просто плачу, идите работайте. Везде, где вы видите, просто Иисус представляет Отца, там всегда есть служение, там всегда есть работа. Вы понимаете, друзья? Поэтому есть две категории в теле Иисуса Христа, две крайности. Одни, как угорелые, уже перегорели, говорят, ничего не говори нам о служении, я уже так заслужился, мне сил нету, я использованный, я то, другое, третье, я раненый, сколько бы ни делал, никакой благодарности, ничего другого, третье, и четвертое, пятое. Вообще-то мы не за благодарность работаем вообще, мы работаем Господу вообще. Вы понимаете? Конечно, должна быть спасибо, должна быть благодарность, какое-то вознаграждение. Но мы ожидаем вознаграждения от Бога. Так ведь? И понятно, что если у тебя не будет время отдыха, не будет субботы с Ним, то рано или поздно ты перегоришь. И ты будешь чувствительным к любой тональности голоса, к немой неблагодарности. Ты попросил, а что-то не сделали. И ты уже такой раненый, что мне больше всех надо и тому подобное. Знаете, то есть это говорит о том, что ты где-то не запасся маслом. И у тебя механизмы в служении уже скрипят. И ты уже начинаешь скрипеть на всех и вся. Тебе нужно масло. Достаточно масла. Это присутствие Духа Святого в твоей жизни, чтобы гореть. Духом пламенеть, Господу служить. Вы понимаете, друзья? Да, аминь. Аллилуйя. Спасибо, пастор, за проповедь. А что будет в следующее воскресенье? Мы хотим услышать, что будет в следующее воскресенье. Нам так нравится Твое Слово. Аллилуйя. Хочется взять такой духовный кнут и то, что сделал Иисус в храме, сделать в церкви. Некоторым дать такого святого пендаля просто. И сказать, иди служи Богу. Хватит умничать. Я заметил, что больше всего критикуют все недовольны, которым делать нечего. Те, кто заняты работой, им вообще некогда, когда замечать недостатки, замечать то. Они заняты делом. Кто говорит «да»? А, ты молодец, да. Да, аллилуйя, молодец, пастор, говори так. Я даже скажу тебе, кто это. Аллилуйя. Вы понимаете, друзья, это мы с вами. Это мы с вами. Первое послание Фессалоникийцам, 1 глава, 9-10 стих. Две крайности. «Ибо сами они сказывают о нас, какой вход имели мы к вам, и как вы обратились к Богу от идолов». Для чего? Чтобы служить Богу живому и истинному. Для чего Бог спас нас? Чтобы служить Богу. Это и есть слово бодрствовать, быть в движении, быть в действии, быть занятым. Вы здесь со мной? И следующее. И ожидать с небес Сына Его, которого Он воскресил из мертвых. Вы понимаете, это должно быть в гармонии. Бодрствовать и будьте готовы. Бодрствуйте и будьте готовы. Служите и ожидайте.
служите, и то, и другое должно присутствовать в нашей жизни. У нас должно быть время, достаточно времени. Потому что время – это действительно деньги, друзья. И когда Иисус говорит в Матфея 25 главе, эти мудрые девы говорят: послушайте, мы не дадим вам масла. Интересно просто, в церкви такой, да? Да обиделись, говорят, нет у вас любви. Говорит, пойдите, купите, заплатите цену. Заплатите цену. Побудьте время, качественное время с Господом. В слове, в молитве. Будьте с Ним очень качественно. Тогда у вас будет огонь, и вы не будете скрипеть, делая что-то Ему. Вас не нужно будет гнать, вы будете хотеть это делать. Вы будете хотеть это делать. Это не будет бременем для вас. Вы понимаете? Поэтому, друзья, масло предназначено для горения. Для горения. Поэтому мы должны задать себе напоследок, задать себе два вопроса, для того, чтобы сканировать себя. Первый вопрос. Я горю? Второй вопрос. Это значит, я им наполнен? Я достаточно наполнен им для того, чтобы любить других, прощать, снисходить, быть послушным Его Слову, не роптать. Я наполнен им. И второе, это значит, горю ли я? То есть я наполнен им. Второе, я служу Ему. Второй вопрос. Я Ему служу, что значит, я востребован им. Он употребляет меня для своих дел. Вот два вопроса, на которые мы должны всегда проверять. Я горю, я наполнен им. И второе, я служу Ему. Я востребован, и Он использует меня для своих целей. И это будет свидетельством того, что мы правильно. Ответ будет, это значит, вы правильно ожидаете Господа. Если ответ будет положительный, конечно. Я горю, я в огне Святого Духа, я наполнен им, и я служу Ему. Я говорю, вот я, Господь, возьми меня. Дай мне быть Твоим свидетелем. Дай мне сегодня молиться и возлагать руки на больных. Дай мне сегодня свидетельствовать. Дай мне доброе слово для кого-то. Пошли мне людей, за которого я могу помолиться сегодня. Сказать просто о том, какой Ты великий. Рассказать свою историю. Кто здесь верующий в Иисуса Христа? Я не верю, что если вы верующий в Иисуса Христа, у вас нет истории с Богом. У вас есть обязательно хоть одна история с Богом. Вы понимаете? Одна история. Знаете, что этот мир нуждается в том, чтобы кто-то им рассказал эту историю? Вам не нужно быть великим проповедником и великим свидетелем. Вам просто нужно рассказать свою историю с Богом. Свою историю. И не думайте, что у вас маленькая история. Это великая история с вашим великим Богом. Ответ на молитву. Какое-то чудо, исцеление, благословение, какое-то устройство. У вас есть история. У кого-то масса историй. Расскажите им людям. Расскажите людям. Таким образом вы станете его свидетелем. Вы понимаете? Все очень просто. Вот что значит быть свидетелем. Рассказать личную историю с вашим Богом. Спасибо за ваше аминь. Аллилуйя. Я прочитаю снова от Бытия до Откровения. Правильное ожидание Христа.
Поэтому не спорьте, друзья, когда Иисус придет, что там будет. Смотрите на этот мир, смотрите на то, что происходит в этом мире. Но, пожалуйста, прислушайтесь к словам Иисуса Христа. Итак, бодрствуйте, потому что не знаете, в который час Господь ваш придет. Но это вы знаете, что если бы ведал хозяин дома, в какую стражу придет вор, то бодрствовал бы и не дал бы подкопать дома своего. Потому и вы будьте готовы, ибо в который час не думаете, придет Сын Человеческий. Знаете, просто возьмите это, перечитайте еще дома это местописание. Просто поразмышляйте. Может быть, на домашней церкви поразмышляйте. Просто поговорите об этом. Знаете, Матфея 24 глава, с 42 по 51 стих. Там очень серьезное предупреждение. Если мы не будем бодрствовать и не будем готовы, тогда придет господин раба того в день, который он не ожидает, и в час, который не думает, и рассечет его, и подвергнет одной участи с неверными. Понимаете, это серьезно, это слова Иисуса Христа. Поэтому хочу так по-пасторски благословить вас. Бодрствуйте и будьте готовы. И идите с Богом.